Паш, при растопке камина мы рекомендуем использовать верхний рожек. Верхний рожек – это когда крупные дрова лежат внизу, а сверху все меньше и сверху уже щепа. В этот момент щепа, когда горит, она именно прогревает дымоход, всю энергию тратит на прогрев дымохода. Если ты будешь разжигать снизу, то дрова начнут дымить, а так как дымоход еще холодный, весь дым пойдет в помещение. Но ты у нас опытный истопник, поэтому я доверяю тебе первому растопить данный камин. Честно говоря, я этого не знал. Я обычно просто заливал, честно говоря, для розжига жидкостью и все. Нет, такой просьбы не использовать, потому что это негативно скажется на дымоходе, и срок службы будет его ограничен. Ясно. Просьба некоторые поления, прям как колодцем, поверни его поперек, да, чтобы воздух лучше проходил. Можно уже. Да? Да, ты опытный, я поэтому. Пошло дело. Тебе так можно сказку какую-нибудь рассказать? Ну что, ребята, Только не полностью, да. За счет этого сейчас прогреется стекло, вот, и оно не будет коптиться. То есть мы увидели, да, сейчас избыточный подпор воздуха, дымоход прогревается. На это потребуется порядка там 5-15 минут. Вот, смотри, работает. Да. Вообще приятно, знаешь, вот так вот, когда люди к камину относятся не так для галочки, чтобы было, да, а именно получают вот это вот такое вот удовольствие не только от эстетики, да, а вообще, то есть вот огонь, он горит, завораживает. И когда клиент это понимает, то есть ты понимаешь, что ты свою работу делаешь не зря. Ну, так же, наверное, как и тебе, да? Зимой, ну, конечно. То есть, когда Конечно. люди смотрят фильмы, то есть, да, это очень, когда ты даришь людям такое тепло душевное, эмоции. Это очень похожие на самом деле профессии, ваша и моя. Мы все дарим эмоции. По идее, то он не выпрыгнет сюда. Даже если выпрыгнет, то ничего. Нет, если будешь использовать лиственные породы деревьев, то есть хвои не будет, потому что в хвое присутствуют смоляные карманы, и при нагреве, то есть смола расширяется, она стреляет. Соответственно, от этого и стекло грязное, и может что-то выскакивать. Ну, вот. Это больше, вот это, знаешь, защита это от излучения в инфракрасном диапазоне, чтобы дерево, то есть, не рассыхалось, проблем не было. В общем, ребята, большое вам спасибо за вот это вот чудо. В действительности это, для меня это чудо, потому что в готовом доме поставить, в жилом готовом доме, где проживают люди, поставить камин, мне кажется, все-таки это очень больших трудозатрат стоит. Поэтому спасибо огромное. Было очень приятно с вами поработать. Взаимно. Спасибо. Спасибо. Ну и тебе тоже.